А, время 22.57, кстати. Ого-го! Сейчас нам остается на все про все. 20 секунд до конца игры, пора заканчивать. А то время поджимает, дорогие. Еще бы доехать хотелось бы домой. 4 секунды. Свисток ну зачем это свисток? Богдан, борт не, не закрывали. Почему? Судьи. 5 Шайба улетела за 2 секунды, но это... Шайба еще улетела. 23. Придется оставаться ночевать в ледовом клубе. Всем. И Луная, Луная, Гудок. 6-2? 6-2 или 5? 6? А то сейчас запишем неправильный рахунок. Так... А, забросили сейчас только что, да? Все. 6-2 остаточный рахунок. А то запутали уже меня с выученными рахунками. Пора вид Тирас, молодцы, намагались, старались, но не сегодня. Не сегодня. А? Спартак подтверждает статус лидера, фаворита турнира. И финальное пульте мы Спартак увидим. Это мнение орешка незалежного эксперта. Рукостыскание. И хотелось бы фото, но уже и время поджимает, и все остальное. И, и погода не летная. Не, погода летная, кстати. Молодцы. Ну вот, хорошо, что с И капитаны команд также. Благодарю всех за увагу. Это я ролику счастлива. Пока-пока.